Всем хашки, дорогие друзья, с вами я, Никита. Это Артем все сказал. Сегодня мы будем играть в Евротрак Драйвинг в мультиплеере. И что ж, выясним, кто же из нас самый лучший водила. Я, конечно. Да. Что за Подождите. Если у меня запись идет. Да, идет. Ладно. А как мультиплеер? Нажал сразу. О, выбираем автомобиль. Смотри, какой маник. О, я тоже ник хочу писать. Тимон 228. А я тогда... Стандартно, Никита. Денка. Никита. Где, блин? Почему я все время путаюсь в этих клавиатурах? Никита 2007. Кстати, скоро может быть стрим. И на моем, и на его канале. По этой игре в этом режиме. А что здесь? Только... Ладно, next нажал. Наверное, на зеленое нажимать надо. Я create room. О, а теперь что везем? Ну Подожди. ладно. Create. Ну, create room. Я создам room. А как он называется? А то есть ты свою комнату создаешь? Нет. Как твоя комната называется? Еще не знаю. Еще даже не загрузил. Ой. Откуда я узнал? Я узнал это с видео под названием... Нет! Не надо, Ну не ладно. рекламируй. Ой. Короче, вот. Ага. Вот это авто. По-моему, все на одной комнате играют. Карта! Я первый раз эту игру вижу вообще. Артем тоже. Угу. Мы ее только скачали. А, вон он. Как называется рум? Куда я знаю? По-моему, все в одной комнате. Нет. Ну, не знаю. Да. Здесь есть кнопочка СОС. Я заглянула какую-нибудь рандомную. Ну, молодец. Как, где видеть это? Я вижу инфо, что-то написано. Монет у меня 1000. 10 тысяч. Точнее, XP вообще нету. Ладно, все, поехал. Так, значит, пересаживаемся. Ого-го. Блин, на зарядку поставить. Вот это сейчас мы будем ощущать. А сколько ты... А где можно посмотреть, сколько человек? Не знаю. А покажи, где ты, покажи мне. Покажи, кто ты. Ну покажи, может я тебе. Блин, ну это мое нелюбимое управление. Какое? А мне наоборот нравится. Здесь есть навигатор! Да? Самое лучшее. А ты не тот вот это вот? Подожди. Ну не знаю, она не едет. Я такой же, как и ты. О! Так. Я похож на тебя. Вот это да, конечно. Я похож на тебя. Обалдеть! Я похож на Эрочку тебя. нажимаю. Крутяк. Тебе. Я тоже. Давай я создам комнату. А как она называется будет? Я знаю. Одуреть! Это вообще обалденно. Ну, это самый лучший симулятор. Здесь можно стекла промывать. Как это все устроено трудно. Здесь светофор есть. А куда я поехал? Ё-моё, мне ж направо. Ладно.
уже светофор разгорел. Я знаю, как назвать рум. Я набрал 666. 666, хорошо. Ну как выйти из этой рум? Да? Вон мое меню. Ой, извините. Мое меню. Все, create room. 666 называется. 666. Блин. О, жаль, что игра только с Wi-Fi работает. О, Нифига себе, с чем я? Что это за баги? с чем ты? О, мне надо управление поменять. Мне нормальное управление. Мне ненавижу такое управление. Кажется, тут другого нету. Да щит. Что за бред? Так, Васк. Друзья, вы не представляете, это все сложно так. Но, только потише звук сделай, пожалуй. Никита. Ой, Никита. 3000 семерочка. А, твоя стандартная. Next. Да, я такой. Да я нажал уже типа. Room list. Лист. 666 такой, где-то. Рефреш. Нажмите на кнопочку рефреш. Да. Сколько шестерок? 3. Так, Оп. ты, кажется, ко мне подключился. А ты что везешь? Я блоки. Бочки какие-то. О, у тебя Здесь хороший навигатор, здесь крутяк. Друзья, я долго не снимал, поэтому я исправляю за один день. Ай. Тимон 228. Ты около меня. А где я? Я тут... Я в тебе! Стой, чувак. Куда поедем? По навигатору? Да, по навигатору. А я от первого лица сделал вид. А я тоже от первого лица. Куда ты так поехал быстро? Стой. А поворотники включать? Я забыл. Блин, это ж так сложно. А куда там дальше? Я не туда поехала. Стой! Это не капец. Куда ты? Что ты делаешь? Я вообще не вижу навигатор. Нам по прямой, чувак. А, вот все. Я жду, чтобы светофор загорелся. Так, там светофор есть? Ну ты лагаешь, конечно, у меня. Это ты лагаешь? Так ты лагаешь. Все, зеленый ее. Так, даже не думай на меня прямо ехать. Ты как это сделал? Вообще обалдел. Да, я Ты по первой полосе лучше едь. Я вот прям за тобой еду. Зачем ты во вторую перестраиваешься? Поворотники включать надо, если перестраиваешься. Нет, я в столб чуть не врезался. Что Я нам поеду по дальше? той линии, я поеду по встречке. Какой Ты встречке? едешь по встречке. Дурак. Я не буду по встречке ехать. Я правильно. Я иду. Мне минус 500 кэш сняли. За что? Блин, у меня лодик. Пока. Какая-то. Что? Лоинг мап. Что там надо делать у тебя? 2000 что-то дали XP. О, привет, чувак. Я прям за тобой еду. Что это? О, я вижу... Нифига ты! Медленно едешь. Где ты там? С тобой, ёпта. Я обгонял... Собака! Я врезался. Что за рация? О, я могу с тобой переговаривать. Рация. Где ты уже уехал там? Не знаю, мне не очень как-то нравится эта теперь игра. Мне нравится очень. Но она лагает. Меня не лагает. Но я буду и ту снимать. Это мне тоже нравится. Кстати, какие... О, здесь можно вид с крыши посмотреть. Видишь? Вид с крыши, смотри. Я знаю. У меня 9000 XP. А мне вот так еще можно. Я знаю, мне тоже. Я Да бар ну. включил, я бар включил. А где они включаются? Я забыл включить их. Там где офф. Где? Блин. Ай, куда я поехал? Ой-ой-ой-ой-ой, меня занесло. А ты где? Куда?
Ты где? Ты там по дороге так долго едешь? Где? Я вообще тебя не вижу. Я еду и не вижу никого. Ну, я вообще тебя не вижу. Интересно, какая у меня уже скорость? Почти 80 набрал. 80. Я не вижу тебя. О, есть, наконец. Да, сзади. Нет, пожалуйста, я тебя врежу. Пока. Блин, я такой быстрый. Я скоро 100 палить буду, кстати. У меня где-то 90 уже палится. Нормально, в принципе. Нет, ты меня не ждал. Ой, здесь есть стекло заднего вида. Крутяк. Можно салон ворочать. Я настроюсь так, что видеть. Да. Вот, я буду видеть, что у меня сзади. Да. Не надо. Нифига ты уже. Я 20 только. И зато я сейчас вижу все, что у меня сзади происходит. Я так настроен. Да. Посмотрим, как мы успеем оттормозиться. Сколько? 90 максималка? И где же ты там? Я тебя не вижу, чувак. А ты скоро уже там будешь, алло? Да? Сейчас найдем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поворотик. Здесь не надо поворотники были. Здесь не надо поворотники. Нет. 50-очка. Нет, знак 50-очка. Ну, мы же, конечно, будем нарушать. Ладно, мы не можем нарушать. Мы не можем нарушать, мы не умеем. Потому что здесь так трудно все ехать. Кстати, ты далеко уже? Все, я поехал. Пока еще мало. Пока 60. Вот 60-очка. Я хочу видеть зад, поэтому я так настроил, чтобы видеть зад. Твою жопу. Ну, поверну камеру, там же есть заднего вида стекла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Занесет сейчас! Несет! Ай-яй-яй-яй-яй, в дерево! Пипец, мой джип перевернулся. Посмотри! Отъедь назад, едь назад. Просто посмотри. Просто посмотри на этого идиота. Пипец! Ты посмотри, что с моим лицом. Нет, пожалуйста, не. Посмотри! Отъедь назад! Едь назад. А, так ты врезал. Так все, тебе капец. Не может быть капец. Нет, сейчас мы выйдем. Мы-то выйдем, но пипец, я выключил автомобиль. Эй, едь ко мне, чувак. Зачем? Не хочу. Ну давай. Блин, давай другой мир. Все, я новый создаю. Рация? Ну, открыл. И зачем ты Джим написал? Джим. Я просто не знаю, что мне делать.
Чувак, что мне делать? Ну... Все, это конец моей игры. Сос надо нажать. Стоп, сос. Сос минус 2500. Ладно. Я нажал сос. Извини меня, чувак. А куда нам надо? По красной ехать, да? Нам надо по красной ехать? Я в другую сторону вообще еду, поэтому извини. Сейчас развернусь. Я вообще, я не знаю, меня на встречку перетянули. Фак. Я сейчас на встречке, я не знаю, что мне делать. Ладно, еду к тебе, пытаюсь. Я доеду до тебя. Это что, у меня с крыши? А что Lodging Map? О, меня перестроило на мою полосу, нормально. Как мне починить мой автомобиль? Чувак, ты где? Если что, нажми насос. А я вообще в ту сторону еду? Чувак, все, я выхожу с этой карты, все. У меня не получается вообще ничего. Я не могу. Мультиплеер. А почему я не могу грузовик поменять? У меня вопрос. Сейчас, подожди, у меня что-то грузит. Фигня какая-то. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Блин, ввязался. Я буду называться 1, 2, 3. Как в КС-очке. Что будем вести? Не знаю. Я хочу автомобили, может, вести. Хотя... Не знаю. Трудноват выбор. Я еще не сделал. Я не знаю. Ладно, давай не будем это вести, то, что я хотела. Чего? Ладно. Наше видео. Понравилось видео, ставьте Лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Никита Азаркевич. Всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока-пока.